Протягом двох тижнів у Слов'янську триває конфлікт між співробітниками Слов'янської міської ради та працівниками сфери культури. Колектив центра культури і довкілля вже не вперше виходить на акції протесту, наголошуючи на несправедливості призначень Олега Зонтова. Цього разу, 14 серпня, до протесту долучились і батьки вихованців центра. Учасники акції вимагають розібратися в питанні призначення на посаду виконуючого обов'язки директора центру культури і довкілля Андрія Міщенка. Ми прийшли. И э, сказать Олегу Вячеславовичу в очередной раз, что он незаконно на, на, назначает кандидатов на определенные должности. Мы можем привести э, доказательства, мы даже тезисно составили, чтобы не тратить ваше время. Э, я сейчас, с вашего позволения, зачитаю. Первое это незаконное снятие Топаловой с должности исполняющего обязанности э, директора. Почему незаконная? Потому что э, в распоряжении о ее назначении есть определенный пункт. Топалова снимается с должности только когда новый директор, э, с новым директором городская власть составит договор. Контракт. Других пунктов нет. Э, Андрей Николаевич Мищенко принят на работу таким же распоряжением. То есть получается у нас сейчас два исполняющих обязанности директора. Раз. Второе – по поводу Топаловой. Не было процедуры снятия. Если Олег Вячеславович по каким-то причинам считает работу Топаловой неудовлетворительной, должна была быть сформирована комиссия, которая приехала на место, э, рассмотрела все вопросы, что сделано, что не сделала, нашла работу Топаловой неудовлетворительной, составила акт, в котором Топалова бы расписалась, согласно со всеми там э, словами, и на основании этого акта, Топалова занимает снова должность Худрука, а Андрей Николаевич. Ну, и на возлагают... Да, и на кого-то возлагают обязанности. Потом, по квалификационным нормам и требованиям, Андрей Николаевич не соответствует занимаемой должности. Он во всеуслышание говорит, что Кваліфікаційні требования, є в справочнику кваліфікації. там є пункт или правило, я не помню точно, 81. Ви можете всі з ним ознакомиться. Он заявляет, что він куда-то звонил либо в Министерство культури, либо в Міністерство юстиції. И ему там ответили, що это рекомендаційний характер. Крім того, прозвучали прямі претензії до виконуючого обов'язки слов'янського міського голови Олега Зонтова, який, за словами співробітників центру, не дотримав своїх обіцянок. Олег В'ячеславич представляє. в нашем городе блок солидарность он дискредитирует работу этого блока назначение незаконных людей давая им незаконное право это дискредитация работы всего блока солидарность потому что олег Вячеславович является председателем я не думаю что после его действий вообще направленных на благо города кто-то будет голосовать за блок солидарность потом олег Вячеславович как мужчина не держит свое слово он дал обещание советнику губернатора и начальнику областного управления культуры предоставить на суд области две кандидатуры соответствующих квалификационным требованиям. Он этого не сделал. Он сказал, что все будет рассматриваться в течение 10 дней. До сих пор только сегодня должны будут быть переданы документы в управление культуры на рассмотрение. И тут мы узнаем, что 10 числом назначен Андрей Николаевич. Ну нельзя так. Если вы мужчина, возглавляющий город, так нельзя. Это некрасиво. По поводу Андрея Николаевича Мищенко, он вчера пришел на работу э, не в 9. Но мы здесь претензий не имеем, потому что его должны были представить нам. Он приехал в сопровождении керамиков и депутата по нашему округу Семенца сразу стал говорить, я хочу, чтобы все было законно, дайте мне то, дайте мне это. Ему ответили, на каком основании он пришел и не показал даже распоряжение. Дайте то, дайте это. Мы не дадим, мы не знаем, кто вы. Пишите запрос, мы вам по закону о публичной информации все предоставим. Он сказал, я в исполком, это было где-то пол 11 я в исполком писать докладную записку. більше на роботі Андрій Ніколаєвич не з'явився. Також співробітники центру зверталися до секретаря міської ради з проханням розглянути альтернативний вихід із ситуації та запропонували ще одну кандидатуру на посаду керівника центру людину, яка керувала подібним закладом у Донецьку протягом не одного року, але була змушена переїхати до Слов'янська у зв'язку з бойовими діями. Звали людей сюди для того, щоб указати Олегу В'ячеславовичу на незаконність його дійстві далі. No, oh, no, Мы хотим, чтобы наш центр возглавляла Топалова, либо если она уж не подходит по каким-то причинам, человек, соответствующий всем квалификационным требованиям. Самое главное, что Олегу Вячеславовичу управлением культуры была предоставлена такая кандидатура: человек, соответствующий всем требованиям, человек с опытом работы, с многолетним на этой должности, директора. И самое главное человек из Донецка. То есть, вы понимаете, в каком положении находится этот человек и нужна ли ему зарплата? какая-то. Олег Вячеславович принял решение и поставил Андрея Николаевича. На страйку безпосередньо була присутня Іганна Топалова. Коментуючи озвучені керівництвом міста причини звільнення, художній керівник центру зазначила, що з липня минулого року в будівлі була проведена велика робота: замінені вікна, підремонтовано дах, налагоджено опалення в зимовий період. При цьому центр отримав лише 400 тисяч гривень на оплату комунальних послуг, зокрема опалення. Відстоюючи свою правду, колектив центра вже неодноразово чув звинувачення у нецільовому використанні обладнання, але з такою постановою. новые питання с не погоджуються. Если бы не мы не, не предприняли год назад никаких действий, мы не смогли бы запустить наш центр. Я уже устала слышать от Олега Вячеславовича не готовые к отоплению. Мы запустились год назад, сами запустились, сами залатали 8 попаданий прямых, сами застеклились. Спасибо родительскому комитету, вот, например, коллектива вдохновения, которые сделали откосы на пластиковых окнах, которые нам подарили. Запустили отопительную систему. Наши дети год уже занимаются после этих действий в нашем центре. Вы же не думаете, что мы год занимаемся в центре, который не отапливает и, насколько я знаю, из бюджета, из бюджета города за зимний период было оплачено около 400 тысяч за отопление в центре. Так если его не было, за что тогда платили? Своими силами. Вы извините, пожалуйста, но у нас просто, ну, на нас не выделяют пока денег. Была очень тяжелая осень. Нужно было восстанавливать жилье, вообще людям жить негде. И до сих пор негде. Вы знаете, и в момент бульварной 4 год прошел. Я тоже могу спросить Олега Вячеславовича. Год прошел, а там не то, что там и пола нет, а у нас, слава богу, есть и пол, и крыша. Золотали, сами сделали. Этим летом отремонтировали фойе, отремонтировали танцевальный зал на первом этаже. Как мы можем, так вот родители и сотрудники пытаются тянуть этот центр на своих руках. Надо еще учитывать, что центру городскому в этом году 10 лет, за 10 лет ни одного капитального ремонта. Один ремонт в 2009 году этой крыши и та, которая теперь требует полной замены. Как можно сделать ремонт, если нам блокируют выделение финансов? Мы подаем проекты. Мы встречаемся с главным инженером СУКСа, который рассматривает коммерческое предложение по отоплению и говорит, да, Через пару лет оно окупится, из бюджета начнется э, оплата на отопление значительно меньше браться. Все, я отписываюсь с Зонтову. И тишина с 4 марта. И не надо говорить о том, что да, конечно, Олег Вячеславович не может знать проблемы всего города. На это и есть руководители, которые говорят о своих проблемах в своих, ну, в своих учреждениях и доносят ему. Я доношу об этом с декабря месяца. Просто я не знаю, вы или не хотите читать, или вам это не интересно. Но дети уже устали мерзнуть. Вы, кстати, в этом году, вернее, пару недель назад и блокировали вы выделение на депутатской сессии на крышу. Вот теперь объясните детям, почему они должны на сцене, на которой идет дождь, танцевать. Батькиевский склад також не в захвате від зміни керівництва. Люди хвилюються, что центр будет выполнять які керамические функции, а не культурные. Я не знаю, кто его называет хозяйственником, но, по-моему, это человек в жизни никакого предприятия не создал. Я вас очень прошу, опросите керамиков, которые с ним вчера ходили по ДК а трудовые те, которые трудятся, знаете, не в на в настоящем смысле слова, а работают именно на благо, платят налоги, как должным образом оформленные рабочие места. Этот человек, он занимался керамикой, постуку-постука, потому что это человек, который может сбить пену. Но под этой пеной ничего не будет. Он возглавлял у нас Союз керамиков и керамики говорили, каким образом вообще он сюда влип, потому что Человек ищет себя. В отделе культуры он себя не нашел. Где он еще пытался у нас? В отделе образования он себя не нашел. Давайте будем здесь. Но в конце концов, давайте мы защитим детей. Хватит нам уже валить все культурные учреждения. У нас был прогресс. Вы помните, когда там были цеха, какая вонь была в этом зале, невозможно было сидеть. Давайте сейчас отдадим под керамику дворец культуры, который существует для детей. У меня двое внучек-переселенцев, которые приехали из Донецка, которые дети талантливые. Вот посмотрите на этих детей, это дети талантливые, которые занимаются в этом ДК с удовольствием. Создан нормальный рабочий трудовой коллектив ДК. Нет, давайте мы это все развалим это все отразится на наших детях. Дети, дети Славянска очень талантливы. Им нужно сохранить этот дворец культуры, как очаг культуры, единственный, который остался в городе. Для товарища Мищенко, как хозяйственника, есть большой простор для деятельности. Пожалуйста, Вилла Мария, которая сколько лет уже программы пишутся по ней, где действия, где какие-то реализации этих мероприятий, нет. Рядом у нас ушел магазин «Браво». Рядом, помните, рынок был построен для керамиков. Пожалуйста, идите туда, подымайте и работайте. И не прите свою керамику сюда, пожалуйста, в очах культуры. Если вы хотите какое-то образование для детей, что-то показать, пожалуйста, создавайте это мимо того. Песни, танцы, да, песни, танцы для наших детей – это сейчас самое главное. Я очень прошу защитить. Колектив от имени всіх родителей. Я не знаю, піддержують мене, не поддерживают. Я прошу защитить трудовой коллектив і дворець культури от товарища Міщенка. У ході активних дискусій до співробітників культури вийшов Андрій Міщенко, який намагався порозумітися і продемонструвати своє бачення ситуації. Значить, так по состоянню на сьогодні, на завтра нічого не міняється, ніхто нічого закривати не собирається. По должностным инструкциям Анна Валерьевна занималась, скажем так, художественным направлением, так она и будет заниматься дальше. Я занимаюсь уже занимаюсь и буду заниматься хозяйственной стороной вопроса. Потерян целый год. Очень мимо прошло очень много денег, которые можно было использовать. Для того чтобы для того чтобы использовать эти деньги, первый вопрос, первая заявка грамотно, правильно оформленная, чтобы ее европейцы понимали, должна исходить от, от того, кто этим зданием владеет коммунальная собственность, и в данном случае совета. коммунальная собственность городского совета, но в данном случае кто эксплуатирует, эксплуатирует отдел культуры и конкретно юридическое лицо Центр культуры и Давкилья. От них должна в первую очередь идти документация. Почему? Что касается керамического цеха, который там будет существовать. Ни о какой керамике на территории дворца культуры, ну, ДКЖД, давайте так скажем так, чтобы всем было понятно и просто. Речь не идет и идти не будет. Объясняю почему. Во-первых, это незаконно и очень сложно с точки зрения закона. Для этого нужно вывести здание из культуры в производство. Это это нереально на сегодня. Даже если, если бы кто-нибудь хотел, понимаете? Дальше. Само здание, само здание, его нахождение. Оно не подходит по некоторым параметрам для того, чтобы там заниматься какими-то ремеслами. То, что я говорил о ремеслах, я говорил и говорить буду. Для этого есть объект которым сейчас городской совет занимается. Вы его знаете. Вилла Мария. Это будет делаться там. Но пока идет решение юридических вопросов по Вилле Марии, принято решение, что нужно сейчас максимально, хотя бы до отопительного сезона, хоть что-то сделать с системой отопления. Відповідаючи на питання про власний кваліфікаційний рівень, Андрій Міщенко наголосив, документы розглядало міське керівництво и кандидатуру погодило. Потому что статья 42 закона Украины о местном самоуправлении эти полномочия, эти полномочия, полномочия передает голове. Голова решает, кого на основании вашего заявления. Ну и что? Ну мы говорим Отказайте о вашем желании. Отгазите, отгазите. Что? Отказите. Почему? А вы собираетесь работать с этим Секундочку. Вы не Сейчас, вы не потянете Вопрос, а вы уверены? Я а я не я знаю вас. Что, вы уверены, что значит вы меня знаете? Значит, по, объясняю по квалификационным попросите. требованиям. В декабре месяце по поводу справочника номер 81 я обратился да. в Министерство культуры, в департамент, в департамент э, э, кадровой политики. Простите, Мне каковым сообщ... было ваше обращение? Что это? Марк, я у вас не на допросе. Вы понимаете? Я рассказываю. И как, как я, быть, и как да, я строю да, свой ответ, это мне решать. Я обратился, мне сказали, что тарифный квалификационный справочник, не справочник, приказ номер 81. Имеет две, две редакции, вы это можете проверить по интернету. Принципиально разных потребований. И ни одна из них не зарегистрирована Минюстом, что значит, что они им носят рекомендательный характер. Если нужна, нужен будет официальный ответ, я могу обратиться, и мне его Минкульт даст. Значение До того момента, не пока не будет грамотно-юридической правовой да. оценки моего назначения, и считаем, моего что оно сделано правильно. Будет обратное, ради Бога. Оно не может быть сделано правильно, потому что не было процедуры законного моего снятия. Поэтому а как менту можно менту. назначать а, другого я человека? Я вам да. еще раз говорю, эти а вопросы проходило. не ко мне. да, у нас, я написал заявление. у нас был ку... А, кстати, Послушайте, вы не... Я написал заявление. Был у с <с а У меня Вячеслав тоже знает. есть клопотание вид видел культуры. А, Это не ко мне. Опять же, Анна а я же говорю, не к вам, коллегу Вячеславовичу а Вячеслав. вопрос. Ну, пожалуйста, он здесь, если сейчас вы... мы закончим со мной, потом вы пообщаетесь с ним, понимаете? А у вас есть распоряжение? Я вам еще раз, с собой нету. Ну у вас же есть распоряжение. А на вы не, нет, не оставали даже нет. распоряжение. Простите, ну, на насколько... основании чего тогда вы будете сейчас сидеть в кабинете директора? Вы хотите сказать, что я должен распоряжение повесить себе на шею и ходить нет, с ним? Нет, учреждение. А представили вчера, как положено вчера Простите, представили. Кто вас представил? Кто, вас кто вас меня представлял? Герамисты. Нет. Кто вас представил? Нет. Синец, а он имеет полномочия? Ну, на секундочку. Простите, пожалуйста. Представление, про на... Представление в ДКЖД процедура обязательная а, Юридически. А, да, Процедура представления, Анна Валерьевна. В отделе культуры меня вчера представляли. Вам, как предыдущему да, руководителю? А коллектив... Секундочку, секундочку. Мне, да, коллективу. Скажите, пожалуйста. Вы хотите сказать, что, что мне коллективу? нужно было, не знаю, взять в охапку Олега Нет. Вячеславовича Я вам туда? Расскажу, как Это было с Екатериной Александровной Гончарук. Собрали в малом зале всех 25 человек трудового коллектива. Приехал начальник отдела культуры. Прісло і представив нову нову кандидатуру на директора. Вот так було. втім, конструктивних результатів ранкові баталії не принесли після усних суперечок. Присутні розійшлися, виконуючи обов'язки секретаря Словміськради Олег Зонтов до протестувальників так і не завітав. Співробітники центру в свою чергу пообіцяли, що на цьому справа не завершиться. Вони не будуть зупинятися і шукатимуть правди в області. Якщо ж і там не допоможуть, треба буде рухатись за справедливістю у кар. Кабинеты киевских чиновников.